Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что выбираете быть со мной, за вашу невероятную и теплую поддержку, за вашу помощь, за ваши донаты. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на вас. И мы с вами узнаем, кто на вас гадает, кто это человек и что, собственно, хочет узнать. Загадайте, пожалуйста, на себя. Ни о ком думать не надо. Песочек все покажет сам. Ну и давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Прям заглядывает, смотрите. Смотрите, как показали. Вот она сидит, гадалка. А вот человек прям заглядывает туда, что там, да, что там покажут карты, либо что там покажет воск, да, что покажут, что расскажут, прям нетерпение у него. Ох, какой мужчина интересный тут вышел. У него как что-то подгорает, извините, по поводу вас. Какой-то как голод на вас, на информацию о вас. Да. Знакомый вам мужчина, хорошо знакомый. Ох, такой, знаете, знакомый, что лучше бы не видели. Девочки, очень похоже, что вы настолько стены выстроили, настолько сильно от него закрылись, заблокировали, может быть, даже знакомым запретили о себе что-то рассказывать. И сами о нем ничего не хотите слышать, знать. И выстроили огромные стены со всех сторон. Ему к вам не подобраться. И так получается, что единственный выход, единственная возможность хоть что-то о вас узнать, это именно гадание. Да, как вы его. Ох. Но мужчина тут и сам виноват. Здесь у мужчины прям целый мешок грехов. Целый мешок каких-то очень плохих действий по отношению к вам. Обидел он вас сильно. Очень обидел. Обидел так, что вы простить не можете. Ну, не хотите прощать. Вообще о нем ничего слышать не хотите. Бывший какой-то ваш. Бывший, а может быть и бывший муж. Подумайте, кто вас так сильно обидел, от кого вы выстроили стены, от кого вы настолько сильно закрылись, кого вы везде заблокировали. Это именно этот человек. Знаете еще, что показано? Показано, что этот человек, когда вы были вместе, многое себе позволял из непозволительных вещей. И ему казалось, что вы вот какая-то супер, я не знаю, терпеливая, выносливая, что вы все от него стерпите, да, вот что бы он ни сделал, вы это все даже с благодарностью будете принимать, это ж типа от него, да, прям настолько был уверен, что вы у него в кармане, что вы вот намертво к нему, можно так сказать, привязаны, вот как в безнаказанности своей был уверен, что вот мне нечего бояться, да, я все равно ее не потеряю, все равно как бы она без меня не сможет. Вот почему-то как зависимость, может быть, даже была у вас от него. Может быть, он такие условия создал, что вы были от него зависимы. Может быть, вы вообще от него сбежали на другой край земли, да, вот лишь бы подальше, лишь бы не видеть. Здесь еще показано, что у мужчины какая-то очень плохая привычка была, которая вас вот просто, как последняя капля, да, до канала. Может быть, спил, а может быть, что похуже делал. Вот какая-то дурная привычка. Еще показано, что мужчина какой-то ветреный. То есть, возможно, он погуливал, либо давал вам постоянные поводы для ревности. Да, может быть, даже в вашем присутствии мог себе что-то такое прям позволить, что на голову не наденешь.
В общем, грехов у него перед вами целый огромный тугой мешок, такой неподъемный, что он его прям за собой волочит. Знаете, что интересно? Этот мужчина эти грехи за собой таскает, но он даже и не думает о том, что их можно вымолить, проработать, оплатить, да, свои грехи, свои провинности. Он вообще об этом не думает. Он думает, что вы от него не то чтобы закрылись, спрятались, вы просто с ним типа в какую-то игру играете, да, вот как там догонялки, в прятки, что вы типа себе таким поведением цену набиваете. Этим он, может быть, даже себя утешает и думает, ну все равно она никуда не денется, да, я же типа самый лучший, я самый крутой, она же меня любит. Вот. Но поскольку вы настолько все закрыли, обрезали, знать-то хочется, да, он же переживает, ну, где вы, с кем вы, вот, и ревновать тут начал, и действительно вот подгорает, да, думает, ну, может, забыла, да, как так, столько времени прошло, от нее ни слуху, ни духу, 100% забыл. И вот он пытается вот таким вот интересным способом о вас добыть информацию. Хотя раньше этот мужчина, он, скорее всего, вообще на дух не переносил там всякие гадания, он в это не верил, он высмеивал там людей, которые, ну, позиционируют себя как эзотерики, экстрасенсы, может быть, даже над вами посмеивался, когда вы практиковали, либо, может быть, ну, смотрели какие-то видео, может быть, даже запрещал, да, вот как-то так себя вел, а теперь сам в это ударился, причем ударился с головой. Да, узнает, девочки, узнает. Пытается, по крайней мере, узнать. Вот смотрите, показано, что ему говорят. Говорят, что это какая-то порча. Говорят, что его сглазили. Говорят, что вас каким-то приворотом, отворотом от него забрали, украли. Я так понимаю, что с него сейчас деньги тянут. Ну вот, извините, но вот информация, она налицо. А он готов платить. Вот готов любые суммы платить, лишь бы снять эту порчу, лишь бы снять этот глаз, лишь бы снять с вас оморочку, да, чтобы вы к нему вернулись, чтобы вас найти. Вот так вот жизнь повернула. И смешно, и грешно, да. Но дуракам закон не писан, да. И вот не говорит ему этот человек, что он виноват перед вами. Не говорит, что ползи на коленях, да, может быть, простит. Не говорит, наоборот, придумывает какие-то странные вещи, которых вообще в помине нет, и с него денежку тащат. Вот прям идет мне, что вот из кармана прям тын-тын-тын, да, купюрочки-то вынимают. Ну, что поделаешь, да, сам виноват, сам устроил, сам сделал, сам и платит. А вы прям так серьезно от него отвернулись, у вас по отношению к нему огромная пятерка. Не могу сказать, что вы его забыли, скорее вот еще как-то гнев вот чувствуется ваш, злость, обида, гнев и даже желание какое-то вот вернуть ему все то, что с вами он сделал, да, обратно, чтобы не наказать его даже, не отомстить, а чтобы он пожил, как вы, чтобы он на себе испытал вот все эти прелести совместной жизни, которая у вас была, чтобы к нему так относились, чтобы хотя бы один день на своей шкурке почувствовал. Этого вы хотите. Возможно, вы это даже призываете на его голову. Но имеете право. Да? Вы же не мстить хотите. Вы хотите, чтобы он почувствовал себя на вашем месте. Чтобы когда шло наконец-таки, как он плохо с вами поступал. Да, интересное кино. Так, еще показано, что после отношений с этим человеком вы вообще как будто бы всем мужчинам верить перестали, либо даже в какой-то степени стали, ну, пренебрежительно относиться. Кто-то стал избегать, побаиваться, даже стали, да, что вот не дай бог еще раз так влюблюсь, и опять будет вот эта боль, вот это все негативное отношение, я буду это все терпеть, нет, я так не хочу, лучше уж одна, чем опять в ту же воду войти, да, либо на те же грабли наступить. Вот как подпортил он вам кровь, да, подпортил он вам нервную систему. Но, судя по этим картинкам, вы от него действительно сбегали, убегали, вот прям бежали в чем есть, лишь бы от него подальше. Тяжело вам дался этот разрыв, прям больно было, очень больно и обидно за себя, что именно вы оказались в такой ситуации. Ведь вы действительно любили, ведь вы действительно на многое закрывали глаза. Вы
Ну, о себе не думали, да, что тут говорить. Вам вот лишь бы счастье с ним вдвоем. А этот человек не создан для счастья. Ну, по крайней мере, он к нему не готов. Он не в том состоянии души и мозга находится, чтобы счастливым стать. Он, как, знаете, как этот глупенький какой-то несмышленыш. Человек, который и сам живет как попало, и вас заставлял так жить. Но главное, что это в прошлом осталось. Вы, конечно, извините, что я об этом мужчине вам напомнила, но как бы если есть такой запрос, да, есть ответ на него. Кто гадает, он гадает, потому что вы очень хорошо спрятались, потому что вы прям всю информацию о себе стерли, из эфира убрали. То есть невозможно пробить те стены, которые вы сделали. И теперь вот этот бедолага, можно так сказать, гадать бегает. И будет еще бегать. Я вам так скажу, будет еще бегать, будет еще эту порчу снимать, там еще что-нибудь ему придумает, какое-нибудь там проклятие родовое, что там обычно любят такие шарлатаны говорить. Ну, пусть бегает, пусть гадает. Вам-то что? Со временем, может быть, он и поймет, что это все как бы неправда было, что с него деньги тянули, да, разочаруется в этих всех гаданиях, разочаруется, возможно, и в себе, и только тогда начнет понимать, что он натворил, да, что не с того он начал. Надо было начинать со своих грехов и проступков, а не бегать по экстрасенсам и гадалкам. Да, вот когда-нибудь он это поймет. Но вам уже это будет неинтересно. Вот, если у вас есть вопрос, будет ли встреча с этим человеком, будет, но не пугайтесь, встреча будет не скоро, и на этой встрече вы как финальную точку поставите, просто его, я не знаю, там разотрете, в пепел разотрете, да, и эта встреча будет для вас очень победоносной, а для него прям трагичной. Вот как-то так не показано. Вот именно он и гадает. Человек из вашего прошлого. Именно из прошлого. Он не будет вашим будущим. Но, по крайней мере, не сейчас и не в ближайшем обозримом, это точно. Но встреча у вас еще состоится. Состоится обязательно. Финальную точку нужно будет поставить, и вы ее поставите. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.